Славка, помаши. Так с велосипеда не упади. А, ну вот, сбил, скажись. Колесо-то спущенное. Сегодня у нас уже прохладно. Жара постояла пару дней. Все, опять холодно. Славка попросился у нас на велосипеде покататься. Приехали на аэродром, посадили, ноги привязали, поехали. Оказывается, колеса спущены. Не посмотрел дома. Сегодня накачаю, завтра покатается. Завтра, Славик, поедем сюда на аэродром? Нет. На велосипеде ты будешь кататься? Нет. Будешь? Да не, да, говорит. Ветер только какой-то нездоровый. Ну, шагай давай. Его там держать надо, он убежит, точно убежит. Неудобно ему маленько в этих сапогах. С этой ивонной цыпочкой. Нога до конца в сапог не залазит. И ходить неудобно ему. Иди хоть на нормальную дорогу, вон пошли там, на полянку выйдем. Надо было ему, Таня, его берцы одеть, наверное. Ортопедическую обувь. Когда в пятницу одевали ему в садик. Вот там нога уже всей ступней стоит на земле. Ох, ему неудобно было. Мышцы уже по-другому работают. Устал паря. Что? Куда? Куда собрался? Ну, иди на поляну. За маму держись. Папа! Я иду. Че, он тоже боится? Не, мы как десантники. Нет. Друг друга не бросаем. Нет. Чего? Я не поеду. Ну, а сегодня расскажешь стихотворение? Очень, дай. Чудо я пола. Золотем яде. Палки и сады. Ечка идет тропинки. Не помню. Дайте. Вот там про грибы что-то было, Слай. Все, давай, рассказывай. Грибы называют-то. Ну ладно, как там бог с ними, с грибами, с этими, там про белочку что-то было еще. И про ежика, точно, про двух друзей. Помнишь? Ну, очень молодец. Пошли дальше. Мы далеко, да, очень далеко. В общем, суть не знаю. Суть стихотворения, ну да, в общих чертах. Да он давно уже учил. Когда уже? Год, наверное, прошел, да? Подзабыл парень.
Ну ты же другие стихотворения знаешь. Флешик. Знаешь, какие стихотворения? Нет. Только Ты опять спишь у нас уже, что ли? Днем не спал. Ну да. Все. Карусель, карусель. Это радость для нас. Всем Фу. Чё? Карусель в голове? Стоишь? Молодатый, молодатый. Ай! У него глаз не видно. Всегда. Я тебя понимаю, Охотник. Не ругайся. Может, туда он пойдем? Не надо остановить мамку. Ну вы так и давайте. Мимо. Да тут нет мука. Этот-то не дергай. Это что? Вот этот вот дергай. Двумя ручками. Двумя. Да ты одной дергаешь. И все. Дергай. Все, варюшки в этом. Да, Салютики. на соютик. Последний давай. Давай последний. Пошире руки. Вот так. Молодец, спортсмен. Все. Где там шмалка? Ой, подожди. Весь лес избегал. Папа опять. Она. Всех зверей распугал. Пошли смотри. У тебя нос уже красный, славян. И ручеек он этот проверил. Мостик проверил на прочность. Не упал. Да куда-то оно полетел будет. Славик. Ну куда-то она полетел. О,